Всем привет! Будем сейчас пытаться пробовать. Ну, я открываю это вот так. Все, другой спорт. Вот такая кнопка. Правильно. Сам будем смотреть. Я вечно хотела вот, вот это хотела. Вот так вот. И по секретному. Вот это. Вот, кстати, вот такая. Что там должно быть? Там так. Надо разговаривать? Не разговаривать. Что там? Ой, тихо. Я хочу папу попросить другую. Поэтому мы видим потом. Все.